Доброго ранку я знову говорю вам, шановні телеглядачі, і рада представити вам наших ранкових гостей сьогодні. У цій студії Лариса Польська, голова благодійного фонду громади «Захист» та Олексій Тильняк, директор фестивалю «Джаз на Суворово». Доброго ранку. Доброго ранку. Я дуже рада, що ви завітали сьогодні до нашої студії у такому доброму, хорошому, позитивному настрої. Знаю, що багато цікавого ви нам сьогодні будете розповідати, але на початку я хотіла, аби ми передивились невеличке відео, і потім вже тоді розпочнемо з вами розмову. Давай. Добре, добре, будь ласка. Так, звучить джаз на акустичних гітарах. А так звучит джаз на трубе. А так на трамбоне. А так звучит джаз, когда играет джазовый оркестр. Все это вместе. Джазовая фиеста в театре имени Николая Кулеша. 20 ноября в 19.00. Живой звук. Джипси Лир, Денис Аду, Арк Авроцкий, Майкл Дис и Татьяна Орлова в сопровождении перформанс Биг Бенда под управлением Владимира Алексеева в большом джазовом концерте на Большой театральной сцене Херсона 20 ноября в 19.00. Театр имени Николая Кулеша. Билет во всех концертных кассах города. Я дякую режиссеру за анонс. Ну что ж, побачили мы, Дуже интересное нас ожидает уже совсем не за баром. Что саме это будет, хотелось бы детальнее почути. Позвольте, да? я, я, думаю, что, наверное, нужно начать сначала. Прежде всего вспомнить э, фестиваль, который мы иногда ну, в некоторые видели на Суворова, и первый фестиваль, когда Uh, к нам приехал Николаевский коллектив Barbados Band. Вообще-то идея фестиваля была такова, что должны быть, uh, uh, мы хотели приглашать малые джазовые формы, до этой трио, квартеты, но рискнули пригласить 8 человек. И uh, я скажу, что мы очень не пожалели. Херсонцы потом uh, говорили, а почему бы, а почему бы не пригласить биг бенд, почему бы не пригласить что-то такое, ну почти симфонический оркестр в джазе, да? На следующий год мы пригласили джазовый хор, который тоже сделал фурор. И вот, наконец, сейчас только у нас появилась возможность пригласить биг бенд, то есть полный джазовый коллектив, 24 человека. Кроме того, в этом концерте будут принимать участие очень известные солисты. Два солиста, если вот вы видели ролик, два солиста из Соединенных Штатов Америки, это трамбонист Майкл Дис и контрабасист Арк Абруцкий. Ну, что можно сказать о этих ребятах ну можно сказать одно это те люди о которых пишет ну например билборд самый известный музыкальный журнал мира у того же майкла диза свой биг-бенд. он лидер трамбонист. у него 8 концертов собственной музыки то есть будем говорить это монстры монстры современного джаза. кроме того в концерте примет участие еще три очень интересное киевское трио Джипси Лир. Это дуэт гитаристов и перкуссионист. То есть это молодые ребята, которые играют, кроме джаза, играют фламенко, играют цыганщину интересную очень, играют смуз джаз. То есть это будет фактически фестивальная программа, фестивальная программа на сцене театра. Ну вот так, если еще добавить словами к тому, что вы видели в ролике. Зрозуміло. Ну що ж, я думаю, що немає зараз жодної людини, яка б не любила музику. Всі цим дуже захоплюються. Але джаз це така музика, яку трохи треба ще розуміти. Наскільки зараз у Херсоні джаз користується популярністю? Я з вами не соглашусь на тому, що розуміти джаз не обов'язково, його треба чувствовати. От, к примірку, був такий случай на першому фестивалі, коли стояли ребята і весь фестиваль. Кучка ребят смотрела и так покачивалась. Кстати, наверное, вот да, Катя Цимбалюк, девушка работала у вас на телевидении. Она подошла к ним и спросила: "Ну, вам это все нравится?" Они говорят: "Да". Ну, а вы же рэперы. Она их знает, потому что она вот были были у нее в эфире как рэперы. Вы же рэперы, это же джаз, это же непонятно, это сложно. Она говорит: "Почему непонятно?". "Ну, все понятно". Говорю, "Это самая классная музыка". Ну, а что вы можете сказать о джазе? Но ну, мы можем сказать, что джаз появился из рэпа. Пауза. <реклама> <реклама> Пауза все дружно могут засмеяться. Но я скажу больше того, что ребята были де факто правы, потому что на, э, у истоков джаза, когда появился только бибоп, сложная джазовая музыка, в начале века джаз не пели. Потому что сзади такая сложная музыка была действительно сложная музыка, что джаз читали. Поэтому они недалеко ушли от истины. Ну, это шутка, конечно. Джаз действительно немножко сложная музыка для восприятия тех людей, которые не слушают его. Но если его хотя бы попытаться послушать, я думаю, что все будет понятно. Так, знаю, що певні вітання ми маємо від музикантів. Так, ви нам їх передали. Так. Я попрошу зараз режисера підготувати ці вітання. Так, але треба трохи почекати. І що ж, поки ми почекаємо на ці вітання, Лариса Михайлівна, буде в мене й до вас питання. Я впевнена, що ви також любите джаз, ви небайдужі і вас це об'єднало, бо ви сьогодні разом у цій студії. Але для вас, насамперед, це добрі справи, це допомога людям. Я знаю, завжди так є. І вчора я спілкувалася з. Олексієм, і він мені відкрив таку таємницю, яку ми відкриємо сьогодні, власне, да, для усіх телеглядачів. Так, сьогодні вперше у Херсоні ми будемо про це говорити. Будь ласка, вам, як жінці, надам слово першій це проанонсувати. Будь ласка. Ви знаєте, нічого не буває случайно. Все достатньо закономірно, і тоді, коли. Когда... Ты занимаешься добрыми делами ты имеешь дело с очень многими херсонцами на самом деле много добрых людей много тех кто хочет изменять э, культуру, экономику, порядок в городе да, экологию вот э, мне очень нравится что алексей занимается э, фестивалем, совершенно неординарным. Он ни разу не назвал его, а я ждала, когда он скажет, я назову это все-таки фестиваль джазна Суворова, чтобы у людей ассоциировалось, о каком фестивале вы говорите. И Алексей член фонда Захист. И поэтому абсолютно не случайно, что идея идеи, рождающиеся у членов фонда захист, они объединяются, обрастают, как снежный ком. Ну и вот, мы общались по поводу этого концерта, который будет 20 числа. И Алексей выдал такую новость, что этот оркестр Биг Бен под руководством Алексеева, он готовит абсолютно новую программу, готовит ее не, не столько к Новому году, сколько к столетию со дня рождения Фрэнка Синатры сенаторы да, по-моему, так примерно называется концерт, но условно. Mm. И этот концерт будет впервые гастроли будут в Кишиневе, в Николаеве. Мы решили, почему не к нам? Почему не вытянуть э, к нам? Но с благотворительной составляющей. Э, очень многие Херсонцы, те, кто был на наших благотворительных балах, мы их делаем редко, но метко. Что делаем так, чтобы людям запомнилось. Так вот, последний раз люди на благотворительном балу нам говорили «Боже мой, ну почему вы так редко нас собираете в неформальной обстановке? Не в зале, не за президиумом, да? Почему? Давайте каждый ну, раз полгода». Ну, люди не понимают, насколько это сложно организационно вот такие мероприятия связать, сделать так, чтобы всем понравилось. Ну и вот мы с Алексеем вышли на такую идею, что пора провести такое светское мероприятие, и это будет, внимание, благотворительный джаз-вечер, посвященный столетию Фрэнка Синатра, он будет в ресторане «Моцарт», это будет всего 100 приглашенных, благотворительный билет. Билет будет стоить тысячу гривен на пару. Мы цены не меняем уже последних 8 лет. Ну, представьте, если на первый балл сдавали тысячу гривен, то сегодня это совершенно другие деньги. Ну, Но Хочете зробити паузу? Я Ні, хотела... ні, ні, зараз показуємо ага. афішу на це, не та. так, це, не та афіша. це, це... так, про да. те, що ми говорили на 20 да. листопада. Так я думаю, що телеглядачі зараз якраз думають і про те, як і туди завітати. І ось що до балу, будь ласка, продовжити. Ну і от э, ду, э, благотворительний вечір. Ми хочемо, щоб людям було цікаво. Ми об'являємо дрес-код э, вечеринки сорокових. Это мини платья, шляпки, ну и все. Я думаю, девчата уже, девчата уже услышали и начинают искать в Ютубе, в Гугле, что такое наряды сороковых. Ну и цель. Мы уже сказали, что это благотворительный джаз вечер. Очень многие, особенно те, кто в социальных сетях, видят, что и знают, что фонд Громады Херсона захист начал новый проект на Украинской бирже благотворительности. Он называется ⁇ Безопасность донорской крови ⁇,⁇ Беспеку донорской крови ⁇ И он нацелен на то, чтобы собрать средства на обновление оборудования лаборатории нашего центра крови. Нужны такие дозаторы, которые, благодаря которым идет проверка на безопасность крови. Прежде чем донорская кровь будет направлена реципиенту или тому, кто в этой в ней нуждается, она должна быть проверена на спит, на гипотезе и так далее. Насколько это важно? Потому что никто из нас не знает, кому может понадобиться донорская кровь завтра. Господи, упаси, чтобы кому-то это понадобилось, но тем не менее. А, но ну я хочу сделать еще один акцент. Идет война. И вот представьте, всего два центра крови в Украине, в Украине это Запорожский и наш Херсонский, а, э, изготавливают и направляют в зону АТО препарат альбумин. Это препарат крови, который делается из донорской крови, и он э, крайне необходим для раненых и ожоговых больных. Вот наш центр крови отправил в зону АТО 90 литров э, альбумина, и сейчас готовится отправить еще 90 литров. Это 180 литров альбумина. Я хочу сказать, что да, если покупать этот альбумин, то это больше полумиллиона гривен. Нам же на то, чтобы собрать а, вот эти деньги для оборудования, не столько оборудования, сколько для вот этих дозаторов, нужно всего 49 600 гривен, то есть около 50 тысяч гривен. Вот мы призываем херсонцев, пожалуйста, помогите, давайте всем миром решим эту проблему, она действительно актуальна и важная. Ну, пока что мы собрались с 50 тысяч, почти 50, мы собрали пока что 6. Огромное спасибо Херсонце всем, кто отозвался. И думаем, что проблема не должна оставить равнодушными. Поэтому благотворительный джаз-вечер будет нацелен на то, что за минусом расходов, которые мы понесем, а это расходное мероприятие, потому что 24 только... Член, музыкант, музыкант. участника, музыканта, оркестра, три, плюс, три плюс три солиста. Короче, мы должны принять. Ну, я, большое, да да, да. да, да, да. Ну и плюс аренда, плюс так далее. Поэтому все, что чем больше мы сможем продать этих благотворительных билетов, тем больше будет благотворительная составляющая, тем скорее мы решим. Проблему безпеці донорської крові ну дійсно це дуже така благородна справа і радує те, що мистецтво саме з допомогою мистецтва можна да. робити ось таку добру справу. Що ж я режисера, попрошу ще раз показати цю афішу на 15 грудня, запланований з етавотафіша вот да, наша. так джаз вечір на 15 грудня. Ну що ж? Я думаю, що чоловіки вже також будуть збиратись на цей вечір, тому що дуже красиві придут жінки, так? І думаю, що дійсно, як ви зазначили, тысяча гривень – це вже не так багато, Якщо розраховувати, що це на добру справу, і це буде рятувати життя. Олексію, мені цікаво, ви ось така більша людина творча. Творчі люди, вони, як то кажуть, завжди трохи відсторонь політики, війни, якихось таких подій, вони трохи в іншому світі знаходяться. І, а все ж таки, ви встигаєте ще й про людей подбати, бо я так розумію, Лариса Михайлівна, і ви ваша спільна така ідея була створити. провести этот вечер. Как, кстати, так и пришла эта идея до вас? Действительно интересно. Мне действительно интересно. Я уверена, что це интересно и нашим телеглядачам. Хорошо. А, ну Хорошо. Кто владеет информацией, тот владеет миром. Никому, ни для кого это не секрет. То есть я как бы узнала о том, что вот Володя Алексеев, руководитель джаз-бенда, готовит такую программу. Я знал, узнал, что у него она будет, эта программа выйдет первый раз. Они ее катнут в Одессе 12 числа, именно 12 декабря будет сто лет Фрэнку Сенатри, Ну, будем говорить, несомненно, самому известному джазовому певцу, и не только джазовому певцу, он и эстрадный певец был. Вот. И поэтому у них эта идея родилась не сейчас. Они готовились к этому давно, они до этого делали другие трибюты, то есть концерты, посвященные другим артистам. Они делали трибют Эллы Фиджеральд. Кстати, вот некоторые песни из этого трибюта будут тоже на концерте 20 числа. И когда я узнал, что будет трибют Фрэнка Синатры, я вот понял то, о чем вы говорили сразу. Это та музыка, которая, может быть, и в полной мере не является джазом. Это действительно интересная, мощная, качественная и, самое главное, популярная всегда во все века музыка. То есть все помнят песни «My Way», все помнят песни «Нью-Йорк, Нью-Йорк». То есть сенатор – это легенда. И если сейчас у нас есть возможность послушать песни сенатора в исполнении хороших солистов, а будут три солиста, один солист из Одессы, два из Николаева, в сопровождении такого оркестра, под который выступал сам сенатор, то я думаю, это будет великолепное мероприятие во всех отношениях. Я теж на це сподіваюся. Ну що ж, вітання музикантів. Ми обов'язково побачимо, але побачимо у наступній програмі. Тому що за технічних причин ми зараз це відкладемо трохи, але обов'язково побачимо. А ще краще, я думаю, знаєте, як то кажуть, все відбувається на краще, тому що це буде така певна таємниця, яку я думаю, наші телеглядачі захочуть розгадати, і тому обов'язково прийдуть. На цей захід. Я думаю, що обов'язково і 20 листопада завітають, і я думаю, що вже будуть готуватися на 15 грудня. На речі вже є із близького окруження фонду. Вже є. Тому я думаю, навіть трохи треба поспішати, бо всього, як ви сказали, 100 місць. Ні, 100, Дуже... 100 білетів на, на пару, тобто 200, всього 200 чоловік. Ну а я думаю, так. що на такий захід все ж таки парами Ні, будуть так, або закохані, або подружки, ну якось все ж таки вдвох. Ну що ж, я вам дякую, що ви завітали сьогодні Спасибо до нашої студії. Я впевнена, що ми ще зустрінемось, тому що дуже важливо буде поговорити і про ті результати, так Без про результати, які ми будемо мати, і пообіцяйте, що обов'язково про них розкажете. Ну, ми надіємося, що ви прийдете на благотворительний жас -вечір, щоб освітити, як це було. В ефірі я дякую, думаю, що обов'язково обов'язково в нас вийде, обов'язково ми завітаємо, бо це дуже дуже цікаво. Тому пропоную звичайно завітати нашим телеглядачам найближчий захід, 20 листопада. Так нагадуємо. Ну що ж, я говорю, що ранок на скіфії триває. Залишайтесь з нами.